Вам не страшно среди карателей в Бандеровском Киеве? А, это сейчас, что ли, я да, нахожусь? Да. То есть вы себя... Ну, по информации таки... канала... Не... Вы же нас считаете карателями? Я не считаю вас такими. Вы журналисты, вы мои коллеги, правильно? Сейчас я нахожусь я среди журналистов. Журналист, мы не ваши коллеги. Мы, мы не ваши коллеги. Но журналист журналистом является... Журналист. Журналист, журналист, журналист. журналист. Мы не журналисты, а кто мы вы? держим работу? А вы видели the the ангары, в которых украинцы нет. держат рабов? Еще нет? Мы не можем вам показать. Покажите. покажете? Да. Конечно. Пойдемте. И столовые, где питаются только детьми. Покажете, Конечно, да? Пойдемте. Пойдемте. Смотрите, ребенка едят. Вы кто? Мы журналисты в iFnews. Посвечение ваше, пожалуйста. Я вам представился, показал свои посвечения. Пожалуйста, представьтесь, покажите посвечение. Также не забудьте про аккредитацию. Аккредитации у нас здесь нет? Нет. А чего нам аккредитация? Вы кто? Оператор. Ваше посвечение. Пойд ваше Специально будет? Тут что роботы, за какой мы то? Мы здесь находимся уже не первый день, показываем, освещаем события, которые происходят. Вот я критация как вы можете работать? У меня в России затримали уже давно и поставили бы пьезную. Как вы можете в Украине без закритации? Мы здесь уже находимся два месяца. Меня зовут Евгения Азмановская. Я журналист телекомпании Life News. У вас на На наш сайт. Забивайте мою фамилию. Какая фамилия? Как фамилия ваша? А я по псевдониму. Здесь Козловская моя фамилия. Вот. Я работаю я на Life News под фамилией Азмановская. По псевдониму. Вы боитесь чего? Я... я... Кого я боюсь? Вы боитесь карателя? Почему вы по Карателя. Я уже сто лет под этой фамилией работаю, молодой человек. Не льстите. Да, другая есть, У вас удостоверение на другую фамилию записано, да? Да, да. да. Знаете, вы... бывает такое, когда журналисты работают по псевдониму. То есть вы два... два, месяца работаете с нарушением? Right? Почему вы нарушение? Вы, Подожди. Вы а какую вы в Украину? Что? В Украину кого вы Когда? Да. 13-го. А, ты... 13 а 13 13 не, помню, как... не по этому паспорту. Милиция, не по этому а паспорту я проезжала. Поэтому? Да, путь. по российскому, да. Так, спокойно мені <пробіт> доступно. Так, уважаемый. добре, тепер ваш паспорт, будь ласка. <пробіт> Хоч ваш... ну, собою випадку. Не я ж говорю. Я поки з'ясовую вашу особу, ніт собою. Ми маємо виконувати за міліцію на три години вас затримати до територіальної відділу міліції для засування вашої особи. Можна по-русски не совсем хорошо по-українському. Я можу привести. Вони мають право вас задержати на три часа. Ага, ваш оператор может за этот час поехать до вас в готель, э, привезти ваш паспорт. Да, точно без Мы можем то, провести даже оператора. Оператор. Да, было. да коридор дайте, дайте. прорезная 12. Я подскажу, я подскажу, я подскажу, девочка, я подскажу. Алло. Прощай, говно,